Здравствуйте, друзья! Сейчас я расскажу и покажу вам, как украсить и облагородить вашу батарею. Вот такую вот самую обычную старую советскую батарею. Для этого нам понадобится один рулон вот таких обоев, кирпичи, несколько вот таких брусочков, вот такую вот лампочку. Лампочки бывают разные. Цена одной лампочки на Валбересе 312 рублей. Лучше 3. После этого нужно принести с работы вот такой вот никому не нужный лист фанеры. Толщина 1 сантиметр. Можно толще. И включаем. Таким образом, в вашей комнате стало не только тепло, но еще красиво и уютно. С Новым годом!